Серия домашних животных. Это мой кот Рыжик. Вот он, мой хороший. А это моя собака Рекс. Сразу же вскочил. Ой, испугался. Коту ноль внимания. Заигрывает. Оу. Посмотрите на эту милую милашку и на кота. Ой, ты мой хороший. Смотрим, что будет дальше. Ну, кисочка, ну, мой хороший. Что же там было? Что же там случилось? Иди ко мне. Тут как тут. Иди ко мне. Все заканчивается на мне. Как жаль. Всем пока-пока.